Снос бесхозных сараев в поселке Нефтяников начался 15 марта. Это место определено под строительство 3 многоквартирных домов. Предполагаются значительные инвестиции на эти цели из областного бюджета – около 60 миллионов рублей. 16 апреля сюда заходит строительная техника, бригада строителей, и здесь начинается строительство 3 многоквартирных домов, 3 18-квартирных домов. То есть это 2 дома, что у нас идут по программе переселения с аварийного и ветхого жилья. Тех людей, что проживают у нас в бараке по улице Красновой и Красноармейской, и 1 дом 18-квартирный. Это 12 квартир, значит, мы будем предоставлять бесплатно очередникам, тем, кто имеет на это, значит, право. Остальные квартиры, значит, будем там как-то или по другим программам предоставлять. 2 квартиры планируем, значит, мы муниципалитет выкупить, это специалистам, в первую очередь, значит, медикам. Вот такие планы. Однако для владельцев хозяйственных построек мероприятия оказались достаточно болезненными. Во-первых, с ними связан определенный период жизни. Во-вторых, в сарае остались кое-какие вещи. Поэтому жители стали обращаться в различные инстанции, в том числе и к депутату собрания представителей Андрею Николаевичу Илясову. Администрация запланировала там строительство этих домов, так? Это очень важный вопрос, он очень полезный вопрос, потому что он касается очень многих граждан. Это практически все бараки, расположенные по Красноармейской, начиная с 72-го дома и заканчивая, вот у меня есть информация, прямо по домам. То есть Красноармейская 68, 70, 72, 74, 78. Это все будут переселены туда. И Краснова 99, 101, 103, 105, 107. Сегодня мы попросили прокомментировать ситуацию первого заместителя главы района Александра Константиновича Гвоздева. Ну, здесь на этой территории вопросов было много, сопротивление было определенное, но мы видим, что здесь, кроме хлама, от которого необходимо было освободиться, тут ничего толкового не было. Вот те, значит, сараи, которые здесь остались. Сейчас участки архитектурный наш отдел формирует. Те, кто написал заявление, кто нуждается в них, значит, мы им участки такие предоставим под размещение гаражей и сараев. Учтем, конечно, мы удобства, чтобы они были ближе к месту их проживания, чтобы они не мешали никому. А эту территорию всю благоустроим. И здесь будет, по окончанию строительства, здесь будет хорошая жилая зона.